я преподаватель Центра непременно образования. У меня к вам следующий вопрос. Вот сейчас многие губернаторов стали назначать людей, которые политике раньше отношения не имели. То есть это большая часть областей, думаю, районные администрации тоже главы вот новые. Я вот даже да, конечно, в воскресенье даже увидел вот э, репортаж, когда отставной сержант давал приказание мобилизации. Он у нас правого сектора был. То есть история знает пример, когда отставной ефрейтор взял в руки власть. Знаю. Скажите, то есть вот люди, которые в политике профаны полные, они смогут хорошо страну управлять или не смогут? К чему нас это приведет? Спасибо. Да, хороший, хороший вопрос. Значит, говорил, что критиковать не буду, но не буду критиковать именно правительство. А в общем-то новую систему власти попробую немножко прокритиковать. Кстати, по поводу правительства, я правда думаю, что там вот сейчас неплохая особенно если мы говорим про финансово-экономическую ситуацию, пока что на сегодняшний день, то, что я вижу, но финансово-экономический блок не поворачивается язык и его критиковать. Про остальных пока не будет. Вот. Значит, что я думаю? Я думаю, что первые два-три дня вот этой вот резкой смены власти, когда один известный товарищ из Ростова куда-то исчез, вот, а остальных еще как бы... Ну, я видел это все. Точнее, он не из Ростова, он не появился, там, я неправильно выразился. Вот. В стране но ну, произошел момент, когда вдруг Верховная Рада э, стала абсолютно заслуженно. Кстати, это очень важный момент, потому что сейчас много ходит вопросов про легитимность и легитимность власти. Так я хочу напомнить, что в Украине существует такой орган, как Верховная Рада Украины, в котором 450 законно обранных вами лично депутатов, которым никто не забирал полномочий, которые имеют право принимать любые законы в рамках Конституции. То есть работает орган, который а от конституционного большинством они вообще могут чудеса творить. То есть в этой стране. Вот. Другое дело, что если, так сказать, законы подписывать некому, так кто даже должен их подписывать, вот они и, как бы, ну, если тот, кто должен отказываться, значит, подписывает тот, кто является председателем Верховного Совета и Верховной Рады. Так, как бы легитимность я считаю, вообще про легитимность сейчас вопросы неуместны. Когда страна должна идти вперед, а тот, кто являлся гарантом Конституции, самоустранился и не существует, то давайте мы этот вопрос вообще оставим и будем идти дальше. Так вот, я... Я хочу сказать, что у людей в Верховной Раде, особенно у оппозиции, наступила эйфория. Эйфория и какой-то, я бы назвал, первый день-два в Верховной Раде, я сам был там, я видел, царила такое, вот эйфория и бардак вместе, вот вместе, так я бы это назвал. И, конечно же, они начали принимать многие решения, кто под шумок, а что на... на ну, с таким опломом, что, знаете, вот вража И, например, так под шуму, вот в таком раже, был принят, вот, точнее, отменен совершенно ненужное и неуместно в тот момент, тем более, вот этот закон, но ну, произойти. Это, но, ну, честно говоря, более стратегически неправильное решение, нужно было придумать. Но, тем не менее, они проголосовали. И, слава Богу, что, что исполняющая Единственность Президента ну, не подписывает этот закон и, судя по всему, не подпишет. Вот, потому что, ну, как бы так делать нельзя. И сейчас дело не в законе про язык, мы можем отдельно про языки поговорить, а вообще в том, что в момент, когда надо соединять людей, вдруг кто-то решил вынести наверх красную тряпку. Зачем? Спрашивается, зачем? Точно так же, наверное, с многими назначениями. Но вы поймите, сейчас важно не кто у власти, вот в первые эти дни, а сейчас важно, чтобы власть была. Потому что если ее не будет вообще, то я даже не хочу представить, что может быть. Поэтому, конечно же, есть проблема, я уверен, что мы еще очень нам это окнется. нам нужно будет много раз менять этих людей. Это временно. Это временно. Я вот лично это понимаю, это понимает, условно говоря, Верховная Рада, как легитимный главный орган страны, это все понимают. Это временно. Будут президентские выборы, будут парламентские выборы, вот там должна произойти полная перезагрузка власти. До этого говорить о том, что это реальные назначенцы, нельзя. Тем более, что есть в том числе и гражданские поступки, такие как некоторых крупных бизнесменов, в частности в Донецкой и Днепропетровской области, которые, которые я много слышал дискуссий, почему вот они сейчас будут там, э, управлять нами. Во-первых, они не управляют Они главы администрации, это представители условного президента или верховной власти из Киева в регионах. Вами управляют ваши местные советы, которые вы избирали. Так что это разные вещи, не надо путать. Во-вторых, в этот тяжелый для страны момент, наоборот, они показывают, что крупный бизнес, средний бизнес, люди с разными политическими убеждениями, все готовы работать на государстве. Мне кажется, это прекрасный посыл всем, что мы все вместе. Не важно, сколько у тебя денег, не важно, на каком языке ты говоришь, даже не важно, как складывать наши отношения. Все взяли за руки, сказали, мы вместе, мы большая дружная страна Украина, и попробуйте нам что-то сделать.